Раньше называли тревогу о здоровье Ипохондрия сейчас в связи с снижением стигматизации. Что как бы ипохондрики, он ипохондрик, как бы это не совсем корректно. Мне тоже это не очень нравится, поэтому мы говорим, у вас повышена тревога о здоровье. Тревога о здоровье может быть у кого угодно, да, это заболевание, которое… Ну, которому подвержены каждый из нас. То может быть причина, это может быть какое-то травматическое событие, связанное со здоровьем у человека, да, и не обязательно он переживает сам. И это могут быть ситуации с близкими людьми, и таким образом это событие может здорово его напугать, скажем так, и оставить вслед в травматической памяти. Еще может быть причиной тревога о здоровье, это так называемая ятрогенная тревога о здоровье, это сталкивание с не совсем добросовестной медицинской помощью, к сожалению когда человек пострадал от медицинских каких-то влияний. Да, это может быть врачебные ошибки, это могут быть какие-то тяжелые э, столкновения в плане там, операционного лечения. Это все тоже э, оставляет такой след в травматической памяти. И спустя какое-то время человек начинает тревожиться. само по себе расстройство с тревоги о здоровье, оно есть в МКБ и в ДСМ. Ну, то есть это заболевание, это диагноз. Он имеет диагностические критерии основные. Это тревога, повышенная на тему конкретно здоровья. Плюс, если эта тревога мешает жизнедеятельности человека, страдает его какая-то личная жизнь, самореализация, работа, социальный аспект, тогда это есть диагноз. То есть это мы можем уже говорить, что у человека расстройство, тревоги о здоровье. Диагностические критерии — это время, как и во всех да, психиатрических диагнозах. То есть это время где-то от трех месяцев до полугода. Часто отпрашивается для обследований и посещений врачей. А это уже система, начинает злиться руководство. Почему ты берешь постоянно отгулы? Плюс в семейной жизни, в личной жизни это ряд проблем. Плюс еще очень важный аспект – это то, что эта тревога переносится на близких. Я не боюсь, допустим, заболеть, но я постоянно там своего мужа, к примеру, или ребенка вожу по врачам. Конкретно разницы, на чем фокусирован человек, нет. Более того, фокусировка меняется, к сожалению. Да? То есть человек может прийти с болью, допустим, в животе, и как только эта проблема решается, либо путем медицинских да, каких-то интервенций, или самостоятельно проходит, что тоже очень часто бывает, то фокус внимания и тревога появляется, зацикливание на другом каком-то органе. Суть сама в тревоге, а не в как в таком симптоме заболевания. Конечно, есть пациенты, у которых есть реальные заболевания и тревога здоровья. И этот может быть такой доминирующий симптом. Но, как показывает практика, это не имеет особого значения. Избегание э обследований, обращений к врачам, когда есть проблема, болевые симптомы, ухудшение здоровья, но человек боится идти к врачу. Почему? Потому что Найдут что-то страшное, правда? Вот это есть тоже тревога о здоровье. первое, что я бы сделала, это такого человека, наверное, поддержала бы. Да? Я бы сказала, что я понимаю, что тебе страшно. Да? То есть здоровье — это тема, которая, ну, она такая тревожная в принципе сама по себе. Потом я бы сказала, что, знаешь, если ну, как бы ты не справляешься самостоятельно, да, то можно, можно обратиться за помощью, в этом нет ничего такого. И это может проблема решиться намного быстрее. И посоветовала бы, наверное, найти хорошего психотерапевта, который специализируется на этой теме, потому что это очень важно. И на самом деле это решаемая проблема, и довольно быстро. Не стоит затягивать с этим в том плане, что качество жизни достаточно страдает. То есть человек тратит очень много ресурсов, денег, времени на то, чтобы фактически успокаивать тревогу. Это очень важный вопрос, почему? Потому что э, здесь есть такой немножко юмор, да? Когда каждый раз приходит ко мне пациент с тревогой о здоровье, это вот не побоюсь вот такой где-то объем обследований он приносит. Это, как правило, очень много посещений врачей, это очень много различных обследований, большинство из них дорогостоящие и очень травматичные. Первый такой момент, на который стоит обратить внимание, это то, что человек не может остановиться в обследованиях, посещение врачей э, успокаивает тревогу только на какой-то совсем маленький промежуток времени, потом эта тревога возрастает человек снова идет записывается к доктору каждый доктор назначает новое обследование, а тревога не уходит никуда то есть только состояние усугубляется ухудшается. То есть если вы замечаете что достаточное количество семейного бюджета уже ушло в медицинскую помощь, то наверное стоит ну, задуматься, может действительно это есть тревожное расстройство. Первый и очень важный момент ⁇ это объяснить человеку, что с ним происходит. Объяснить, почему он посещает врача какого-то да, уже десятки раз. Это уже на этапе объяснения снижает тревогу человека. И мы объясняем всегда и говорим, что вы идете к врачу не потому что есть какое-то неизлечимое страшное заболевание, а вы идете к врачу для того, чтобы уменьшить уровень своей тревоги. И есть другие способы, как можно с этим справляться без вот Психотерапия это называется защитного поведения. Второе, конечно, мы рисуем своеобразный цикл. Любой телесный симптом, на котором пациент фокусируется, допустим, повышенное сердцебиение, вызывает у него тревогу и тревожные мысли. У меня что-то с сердцем. И это заставляет подключить защитное поведение, сделать УЗИ сердца, пойти к кардиологу, сделать кардиограмку. И тут интересный момент возникает. Да? Когда мы дообследуемся, то мы что-то находим. Ну, естественно, человек зацикливается на этом. Он начинает еще больше тревожиться, как правило. Если ничего не находится на обследовании, окей, Пациент успокаивается на какое-то время, но это только на время, до тех пор, пока не появится новый какой-то телесный симптом. Эти циклы мы рисуем, Просим человека это нарисовать, чтобы он понимал что происходит, что он ходит по замкнутому кругу ничего нового не происходит. Третий очень важный момент работы с тревогой о здоровье- это отказ от защитного поведения. Для чего? Для того, чтобы улучшить состояние. Мы идем от обратного. Мы не назначаем 25-е обследование, а просим его избежать. Таким образом, переживание тревоги в спокойном состоянии без обращения к медицинской помощи является целебным. Конечно, с помощью моей или терапевтической. Это очень контролируемый процесс, но он происходит, он очень важен. И тогда человек выздоравливает фактически от тревоги о здоровье когда не боится самой тревоги, учится ее переживать в конструктивный способ.